Твое гнездо на голове. Красиво. Ну что, тебе нравится? Чего? Нет. Опачки. Костюм Тюрикса. Слушай, зачем? Тебе этот костюм? Что ты хочешь сказать? Чего надо? Ты заняться нечем, давай иди отсюда. Если ты хотел тебя спросить, да, спасибо. А ты думал? Я не знаю, костюм. Если тебе не нравится, люблю семье. Ладно. Я уже готовюсь. Я тебя жду. Кто же из вас мог так со мной поступить? Я же сказал, не разворачивать эту рыбу! А может... Лёва, знаешь, когда ты станешь шефом? Когда пропадки будут не летать, а плавать, потому что это пахнет рыбой. 2 метра бездарности. Кому же я так не угодил? Полуски! Нестори! Агутки! Агрыски! Дармоеды! Черт его знает. Ну ничего, я им сейчас такой сюрприз забабахну. Они все офигеют. Ну что, колени-то слупали вперед? Тут еще себе там забабахаешь. Я очень стараюсь, положи мне мило. Федя. Шеф. Ходи. Это детектор лжи, Федя. Другого способа поймать крысу у меня нет. Для начала я буду задавать простые вопросы. Отвечайте только да или нет. Понятно. Да или нет. Да. Скажите, сегодня среда? Да. Так. Вы повар? Ну, ты положь. Врач, что ли? Отвечайте да или нет. Ну, Да. Хорошо. ваше имя Федор. Да. Ложь! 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 В смысле? Приходил к вам. Ложь! Убивать человека. Ложь! Человека. Ложь! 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 Ложь!
Нет. Лос.